В етеїстичні часи говорили, що релігія це опіум для народу. Часи минають, люди звичаї змінюються. У нас час говорити про релігію можна відкрито, не соромлячи свого віросповідання. В Україні сьогодні є багато різних конфесій, деномінацій, за яких умов людина може перейти з однієї конфесії в іншу. І Взагалі, чи можна змінювати віру своїх батьків? Дізнаємося вже за мить у духовному сніданку. Сьогодні у нас в гостях священнослужитель Олександр Фенюк. Доброго ранку, Олександре. Доброго. В нас сьогодні тема така досить цікава, і більшість людей досить категоричні у відповіді на запитання, чи можна змінювати віру. Ось вони впевнені, що це робити не можна, тому що це віра батьків, і зраджувати цій вірі ну, це дуже негарно і неправильно. Отож, ну, напевно, давайте спробуємо дізнатися, чому так взагалі люди кажуть, чому люди кажуть, що не можна змінювати віру. Наверное, почему они так говорят, потому что вера это не просто, наверное, убеждение, а когда мы читаем священное Писание, вера она касается вопроса спасения. Угу. Поэтому каждый человек, когда он пребывает в той или иной вере, она ведет так или иначе, она ведет к спасению. И человек желает им иметь спасительное отношение. Поэтому, если мы говорим о библейской вере или о Библии, да, мы читаем в послании апостола Павла к римлянам. Вот интересно, хотел бы. Прочитать процитируем. Тут написано так: это 10 глава, написаны следующие слова: ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Но как призвать того, в кого не уверовали? Как веровать в того, о ком не слыхали? Как слышать без проповедующего? И вот в 17 стихе 10 главы он говорит: итак, вера от слышания, а слышание от слова Божьего. То есть другими словами Павел хочет сказать о том, что вера в Бога она зарождается тогда, когда человек слышит священное Писание. Вот интересно, в моей жизни был тоже такой определенный опыт. Я тоже родился в семье православно верующих людей. И вот в один период, когда это был 1997 год, я начал замечать, что мама вечерами вот задерживается с работы. Угу. И я задерживался, думаю, где и как, что происходит. И вот мама мне поведала о том, что она ходит на библейские курсы. В тот период... Так я себя считал православным человеком, и сегодня я люблю и уважаю людей православных, потому что тоже в свое время хотел быть служителем этой церкви. Uh -huh. Но так случилось, что мама начала ходить на библейские курсы, а в тот период очень много было так называемых сект. Я подумал, что мама попала в одну из сект. И Ты я начал при... да, Я начал переживать. Uh -huh. Я принял решение: что я возьму Библию, и основание Библии докажу, что она была не права. И вот вы знаете, произошло чудо. Чем больше я читал Священное Писание, тем больше я убеждался, что э, ту истину, ту церковь, которую начала пощадить моя мама, она основывается на Священном Писании. Потому что сегодня критерием э, истинной веры, истинной церкви не может быть просто мнение человека, не может быть просто мнение церкви. Угу. Потому что Иисус Христос, оставляя нам Слово Божье, сказал, что тот, кто желает найти Слово, тот, кто желает найти истинную церковь, и верить в Него по, так, как нужно, как говорит об этом Священное Писание, Он говорит, основанием есть Священное Писание. Потому что сам Иисус Христос, когда был на этой земле, Он тоже проповедовал людям, рассказывал. И многие люди стали вопрос, а может быть это обман? Может быть это очередной пришел шарлатан, потому что да. до этого приходило много мессий. Но вот Иисус Христос обращает внимание, говорит, исследуйте Писание. Поэтому мне бы хотелось посоветовать тем, кто сегодня задается вопросом, в правильной я вере, в истинную церковь хожу. Не просто прислушаться к мнению человека, не просто к мнению священника, угу. пастыря, а взять в руки священное писание и найти вот эти критерии. А Слово Божье оно открывает. Критерии истинной веры и истинной церкви. Потому что истинная вера, прежде всего, она признает Иисуса Христа. спасителя. Ну, напевно люди, коли говорять, що чи чи можна чи не можна змінювати віру, мають на увазі все ж таки церкву, так да, тому що віра, церкв, вона да. ж ну якби одна. Якщо якщо змінювати віру, то це можливо там я не знаю якийсь буддизм, угу. християнство, буддизм – це інша можна сказати, ну, віра. Так. Ну і то так це так приблизно можна притягнути. Але все ж, чи можна змінювати церкву? Ось це питання стоїть, тому угу. що віра, все ж таки, нам потрібно зрозуміти: віра, вона є одна: християнство, віра, в Бога. Ось. Ну, наверное, нужно посмотреть в истоке зарождения вообще христианской церкви. Угу. Мы понимаем, что когда Иисус Христос был на этой земле, Он призывает 12 апостолов. Это были люди, иудеи, они поклонялись Богу так, как были научены с детства. Так. И вот когда Христос начинает им пропов... когда Христос их собрал, начинает им рассказывать, то Он им показывает о том, что, к сожалению, церковь того периода, если скажем, то общество того периода, они позабыли правильные истоки истины в большей степени отступили от слова Божьего, uh -huh. поэтому Христос он основывает новую церковь или он основывает общество людей, которые будут жить согласно западнему Господним, согласно той истине, которую он им проповедовали. Это практически в да, смири, они изменили веки то Да, они Мы, мы говорим, да, первое, первое, ну, скажем, первое столетие это было иудея христианство, то есть многие христиане выходили из иудаизма. Uh -huh. Да, они выходили из иудаизма. и они почему не выходили? Потому что они увидели, что Иисус Христос ⁇ это тот истинный Мессия, о котором писали пророчества, о котором написано во многих книгах Святой Библии. Поэтому, когда они увидели вот эту правду, они за ним последовали. Потом, когда мы читаем страницы Священного Писания, особенно книгу Деяния, mm -hmm. где повествуется ⁇ зарождение церкви ⁇ и мы видим о том, что многие из... Иудаизма, даже написано, и священники уверовал, стали христианами и начали последовательно быть Иисуса Христа. Поэтому, наверное, здесь вопрос касается не просто ну, предать ну, родителей или изменить mm -hmm. церковь, а здесь стоит, стоит вопрос истинного поклонения. То есть, кому я хочу быть верен? быть верен э, человеческой традиции людям или все-таки последовать за моим Господом. Поэтому Иисус Христос, э, когда он тоже встретился с Самарянкой, она тоже задала вопрос. Вот где должны люди поклоняться? Потому что был вопрос поклонения. В Иерусалиме? Или да. была. или А Христос говорит, что придет время, когда истинные поклонники Богу будут поклоняться в духе uh -huh. и истине. И уже потом мы читаем о том, что, конечно же, в Священном Писании есть критерии истинной церкви, э, которые мы читаем. Он говорит о том, что истинная Церковь как мы сказали, это будет проповедь о том, что Христос есть Спаситель, который пришел в плоти человеческой, который отдал за нас свою жизнь. Mm -hmm. Второй момент, немаловажный, где мы читаем в Откровения, что истинная Церковь будет иметь веру в Иисуса и соблюдать 10 заповедей. Вот когда мы читаем Священное Писание, это есть критерий определения истинной Церкви. Потому что истинная Церковь, она будет учить тем наставлениям, тем повелениям, которые открывал сам Господь в Своем Слове, и они неизменны. Знаєте, кажуть, що якщо Бог дозволив народитися саме ось в сім'ї, саме ось такій такої віри, отакої церкви, значить потрібно цього й триматися. Ось, і не потрібно зраджувати, все ж таки, тому що в кожного своя дорога до Бога. Що би ви сказали на, цей, на, на, цей, на таку репліку? в кні Діянь апостола», опять же таки, коснемся. Был случай, когда тоже вот, апостолы проповедуют, им говорят о том, что вы изменяете отеческим преданием. и говорят, мы вам запрещаем даже говорить об этом имени. И вы знаете, что наступил момент, они говорят: да, мы должны быть послушны государству послушные, любить своих родителей. Но когда касается вопрос веры или вопрос спасения и послушания Богу или людям, uh -huh. вот здесь, конечно, каждый должен сделать свой выбор. Никто не имеет права заставить, даже Бог не заставляет. Бог предлагает. Он говорит, я говорит, и вот я предлагаю, говорит, я стучу у двери твоего сердца. Если ты услышишь вот это его слово, слово, которое есть в Библии. И если ты услышишь, и оно будет тебя влечь, влечь, и ты будешь понимать, что это правда, то тогда мы понимаем о том, что мы должны э, не то что родителей не уважать, но сказать, я вас люблю, но я хочу быть послушным Богу. Поэтому вот этот выбор, многие иногда боятся сделать этот выбор, потому что боятся обидеть больше людей, нежели Бога. Но Мы понимаем о том, что мы хотим, э, чтобы быть послушным Богу прежде всего и угождать Ему, чем людям. Я квостей с собой батькам. Коли вони вони вкладали в свою дитину все, що, що тільки можна, mm -hmm. так вони чекали, що ця дитина можливо буде навіть священником в тій церкві, в якій вони, ну в якій вони до якої mm -hmm. вони належать. І ось дитина підростає, і так як ви кажете, що дитина має право сама визначитися, да, так право вибору. — Ось і, і вона йде в іншу церкву. Як що робити батькам? Забороняти, сваритися, відпустити з миром, що робити. Знаете, однажды, когда э, тоже пытались э, разрушить, мы читаем об этом в Священном Писании, когда пытались разрушить образование первой церкви или Первоапостольской церкви, то люди пытались, фарисеи того времени, книжники, разрушить это дело. Угу. И вот мудрый человек, он говорит, если это дело не от Бога, то оно не состоит, оно разрушится. Поэтому сегодня я бы хотел посоветовать родителям, если мы искренне верующие люди. И мы видим, что наш ребенок пошел, как мы считаем, не в ту церковь или ходит не в, не в то общество людей. Мы прежде должны об этом молиться и говорить, Господи, Ты видишь моего ребенка. Я прошу Тебя, чтобы Ты его направил на истинный путь. Если это дело не от Тебя, если это обман, пусть оно разрушится. Если мы будем так верить Господу, доверять Господу и не проявлять, знаете, форсирование событий, не проявлять насилие, потому что Бог не проявляет насилие и мы будем понимать, что мы доверили наши дитя Господу, а Господь направит, потому что родительская молитва, она наилучшая, она на, ну, имеет такое сильнейшее ходатайственное, скажем, свойство. Поэтому сегодня, конечно же, прежде всего мы должны основываться Основанием истинной веры, основанием веры, повторюсь, это является Библия. И для батьков тоже. И для родителей тоже. Uh -huh. Почему? Потому что и родители, потому что, может быть, бывает так, что в долгие годы из поколения в поколение люди прибывают в одной или какой-то церкви, деноминации. Но потом, когда Господь просвещает, дает истинное познание, вот здесь мы должны сделать выбор. Uh -huh. сделать, стать, остаться в той церкви, как мы веровали, или все-таки пойти за тем светом за той истиной, которую Бог открывает. Но при этом Бог ценит выбор человека, угу. не проявляя насилия. Но Он желает, чтобы… Вот Он говорит, «Я есть путь, истина и жизнь». Поэтому Господь, если мы, например, сомневаемся, нужно обращаться к Нему, и Он покажет тот истинный путь. Обязательно покажет. Просто часто люди, ну, я чув не одну такую историю, коли э, начинаются скандалы вдома, начинаются какие-то сварки через это, батьки говорят, ты мне больше там не сын, чи не дочка, и, и, и все. И достаточно серьезные проблемы через это. Да. Я но, так понимаю, так, так не должно быть. С одной стороны, нам бы не хотелось, чтобы было, но да. мы видим о том, что сам Христос говорил, иногда бывают домашние будут врагами человеку. Не потому, что э, они перестают любить, потому что э, все-таки, когда человек делает выбор в сторону Бога, он идет на определенную жертву. И здесь вот как раз вот этот принцип ⁇ я люблю родителей ⁇ но все-таки хочу быть послушным Господу. При этом, да, могут быть конфликты, могут быть разрывы, и мы не знаем множество примеров, когда вот родители ссорятся или дети ссорятся, прекращают общаться друг с другом. Но мы понимаем о том, что мы должны прежде всего принять человека, то ли это мои родители, то ли это мой супруг даже таким, какой он есть, и дать ему возможность права выбора, потому что право выбора дает Господь. Mm -hmm. Право mm -hmm. выбора дает Господь. Но, конечно же, мы переживаем. Но э, переживания нужно эти доверить Господу, а Бог просто покажет. Он mm -hmm. просто, знаете, иногда нужно время. Вот в свое время тоже я переживал так за маму. Но Бог таким чудным образом показал, что вот основ... для тогда для основания вот правильности ее убеждений или правильности выбора церкви, для меня стало это основание Священного Писания. Не, не то, что говорили священники, не то, что говорили люди, а то, что было описано в священном писании. И сегодняшнее, до сегодняшнего дня я руководствуюсь этим, этим словом. Я сравниваю свою веру Я сравнюю як моє живе моя церква. Я смотрю, що сьогодні моя церква і моя віра настроїться на основі священого писання. Якщо, наприклад, я помітив, ну чи хтось там помітив, що його церква все ж таки не слідує за біблійними принципами, можливо, хтось дивиться телеканал Надія, і угу. він почув ті істини, які в його церкві взагалі не проповідуються або навпаки відкидаються, навіть що робити такій людині. Залишатися, не залишатися, адже там все друзья, там все uh -huh. знакомые, там это твоє життя, практически. Да. Что делают Вы знаете, я посоветовал прежде всего, с одной стороны, не спешить, но все хорошо взвесить. Uh -huh. То есть, если я верующий человек, я, опять же, этого вопрос представляю Господу, и если мне Бог показывает и открывает, что на данный момент эта церковь не следует закону Божьему, не следует той истине, я не могу оставаться в этой церкви. Не потому, что я, она плохая, не uh -huh. потому, что там плохие люди, да, если там хорошие люди, но все-таки мы понимаем о том, что у Бога одна церковь. В Священном Писании написано, что Бог придет за церковь, как за невестой. И мы с вами знаем, в жизни нашей истина, правильно, когда есть одна невеста. Не несколько невест, а одна. Поэтому критерии истинной невесты или истинной церкви открыты в Священном Писании. И когда человек находит это, конечно же, у него есть борьба какая-то. Но Бог он помогает принять правильное решение. Мы, мы знаем в истории, когда люди делали вот этот переход из одной церкви в другую. И да, были проблемы, когда общество их не принимало, Господь церковь не принимала. Угу. не принимала. Но оставаясь верными, они получали благословение. Здесь мы должны, знаете, мы не должны, может быть, оставляя ту или иную церковь, сказать: вы плохие, вы до этого что-то неправильно делали. Я вас люблю, вот Бог мне открыл, я буду о вас молиться, чтобы Господь и вам, может быть, открыл эту истину. Так. Потому что мы понимаем о том, что, к сожалению, к сожалению когда рухнул, так, как мы говорим, воинствующий атеизм, да, пришло очень много деноминаций, очень много церквей. И иногда человеку очень трудно разобраться во всем. Многие говорят, у нас истина, к нам идите. Кожа, мы да, мы на правильном пути. Но сегодня истинный критерий. Еще раз, еще раз, как бы это ни было, может быть, банально, банально но а, это, это я есть я Слово Божье. Да, это есть фундамент. Угу. Фундамент. И вот здесь мы не заблудимся. Но опять же-таки это слово мы должны изучать с молитвой. Не просто вот, а сейчас я что-то найду. Но говорить, Господи, вот в короткости смерти сказать, Господь, покажи мне. И Бог просто поведет. Это проверено. временем, проверена життя дійсно. Думка Бога, думка Біблії для нас має бути найголовнішою, да, і так. саме за нею потрібно йти. І саме так, як говорить слово Боже, дуже дякую да. за цікаву розмову. Дійсно, є над чим задуматись, і можливо зробити якісь висновки, і, можливо, навіть кроки в своєму житті. Дякую, що були з нами. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, чи можна змінювати віру. Ми визначили, що потрібно слідувати за Біблією за тим, що говориться саме в ній. Тому прийміть правильне рішення. В своєму житті з нами був Олександр Фенюк, священнослужитель. А ми продовжуємо. І якщо у вас все ж залишилися запитання, якщо ви хочете дізнатися адресу церкви у вашому місті, зателефонуйте до нас за номером 0800 30 20 20. Ми підкажемо адресу церкви там, де ви живете. Ми будемо раді вас бачити на кожному богослужінні. Зараз у нас музична пауза. Залишайтеся з нами.